Тот день они не забудут никогда. Это был идеальный шторм. Дождь обходил восток Украины уже 3 месяца. Все пересохло, как порох. И был очень такой рваный шквальный ветер до 20 метров в секунду. И постоянно менял направление. Уже был вечер, скотина в сараях, они укладывали спать. Никто не думал, что к утру они будут стоять на пепелище всего, что у них было. Будили друг друга сами. В ночной панике кто-то даже не успевал схватить документы. Несколько человек погибли в авариях. В дыму была почти нулевая видимость. Огонь обнажил их сокровища, которые они, как все украинцы, сохраняют на черный день. Десятки разных моторчиков, краников, гвозди, инструменты, ванночки, кастрюльки. Черный день сжег все, что хранилось на черный день. Почти каждый из них говорил мне, какая-то сила выжигала нас. Огненные шары раскаленных щепок, веток, всего, что горит, поднимались высоко над домами и летали, буквально нападая на крыши домов. Была паника, страх и непонимание, как жить и что делать дальше. Услышим ли мы стук их сердца? Поймем ли, что они не грешнее нас? Разделим ли с ними их горе и бедствие? Станет ли церковь снова в пролом за тех, кто обречен? Их сердца стучат. Прислушайтесь. Сделайте то, что хотели бы вы, чтобы другие сделали для вас, если вдруг огонь любых испытаний ворвется и в вашу жизнь. Спасай взятых на смерть. Неужели откажешься от обреченных на убиение? Это слово не раз направляло и вдохновляло церковь Украины. Это слово не раз вдохновляло братьев и сестер, живущих далеко, помогать нам. Снова пришла беда. И снова церковь там, где горе, там, где нет надежды. Меня зовут Руденко Александр, епископ Луганской области, Церкви Христиан Веры Евангельской. Мы с вами находимся в поселке Сиротино. 30 числа здесь начались пожары и больше 200 домов сгорели. Мое обращение к миссии Аймас и служителям штата Вашингтон: пожалуйста, если вы можете, откликнитесь, помогите людям, которые сегодня реально пострадали, которые остались на улице, им негде сегодня жить. Они живут у своих соседей, друзей, знакомых. Помогите руками, финансами, чтобы до зимы люди могли уже жить в своих домах, в своих помещениях. Друзья, меня зовут Петр Дудник, я пастор церкви Добрая Весть из города Славянск. Это территория, прифронтовая территория, 7-й год идет война и начались огромные пожары. Больше 200 домов сгорело в этом поселке Сиротино. И мы очень просим миссию Аймас и пасторов, служителей штата Вашингтон помочь людям здесь восстановить дома, просто оказать помощь и сострадание, которое вы можете сделать. Пусть Бог благословит вас. Делаем добро вместе. Мир Божий вам, дорогие братья и сестры, пасторы и служители штата Вашингтон. Я национальный епископ объединения Церковь Божья Украины и старший пастор церкви Добрая Весть в Славянске, Украине. Я приветствую вас. Хочу выразить вам огромную благодарность за то, что вы как братья пришли на помощь, когда пришла беда к нам в 2014 году, война. Вы поддерживали и помогали. Спасибо вам огромное. Но сегодня новая беда пришла к нам. Друзья, Луганщина просто страдает от пожаров. Сотни домов сгорели дотла. Люди находятся в страшном состоянии. И я верю, что церковь является ответом для людей, находящихся в сложных жизненных ситуациях. Мы являемся инструментом в руках Божьих. Мы как церковь в Украине, мы стараемся прийти на помощь и помочь этим людям. Но я верю, что мы вместе можем сделать больше. Поэтому я приглашаю вас, дорогие друзья, давайте вместе объединим
наши усилия, чтобы прийти людям этим на помощь, чтобы явить Христа, чтобы помочь им. Поэтому пусть Бог благословит. Чем вы можете посодействовать, мы вместе прославим нашего Господа. Мы созданы для добрых дел. Поэтому сегодня время для добрых дел. Сегодня время прославить нашего Господа, отвечая на вызовы сегодняшнего дня. Пусть Бог благословит вас. Я приглашаю вас к сотрудничеству. Друзья, ради Христа прошу вас, поддержите людей, пострадавших от пожара. Прямо сейчас перейдите по ссылке вниз, там есть описание. Вы можете отправить чек, вы можете перейти через PayPal, вы можете просто позвонить руководителю миссии Аймос Анатолию Коломийцу по телефону 206 359 16 77. Давайте сделаем добро вместе.